Представляем вам простой способ сделать новогодний снежный светильник. Для этого понадобится стеклянная баночка или стаканчик, клей ПВА, крупная соль, джгутовый шнур, пара бусин. Покрываем баночку плотным слоем клея ПВА. Пока клей не высох, засыпаем будущий светильник солью, стараемся сыпать равномерно. Стряхиваем остатки и даем клею хорошо просохнуть. Декорируем светильник шнуром или лентами. Украшаем бусинами и бантом. Ставим в светильник гильзовую свечку, поджигаем и наслаждаемся результатом своей работы.